О, все красиво, четко. Вот смотрите, что с одной, что с другой стороны. Одно наслаждение. Не жизнь, а малина. Сегодня на улице у нас минус 30 градусов. И в такие морозы я, конечно, в походы не хожу. Иногда бывает, готовлю дома. Готовлю дома, выпекаю. И сегодня буду печь картофельные сочни. Это наш коми, традиционная выпечка. Готовится очень легко. Для приготовления картофельных сочней нам понадобится картошка, маргарин, яйцо, соль и немножко муки. Я готовлю для 3 человек 1,5 литра вычищенной уже картошки. Для начала картошку надо сварить и так далее. Я все буду показывать. Надеюсь, вы останетесь и досмотрите этот фильм. Будет вкусно и интересно. Поехали. Первое, что мы будем делать, это варить картошку до такой степени, чтобы даже разварилась. Надо выбирать картошку. Вот в данный момент у меня, как всегда, идеал. Но в большинстве случаев она разваривается. То, что нам нужно. И эту картошку будем варить. Вот щепотка, вот столько соли. Я уже одну. И вот третья щепотка. И соль можно, конечно, и по ходу добавлять. Не сразу там добавить и пересолить, а по ходу. Немножко, и все нормально будет. Все четко начало кипеть. Скоро уже будет готово, через 10 минут. Ну и все. Вот и картошка. Картошка готова. Вон, даже такие куски были, а все разварилось. То, что нам надо. Дальше что мы делаем, это берем толкушку и надо растолочь этот картофель. И заодно, сейчас пока картошка горячая, надо добавить сразу маргарин. И вот на 4 части я делю вот такую пачку на 4 части. И один кусок добавляю в эту картошку. Все, хватит. В общем, делаем пюре. Пюре только без молока. Одна картошка, маргарин. И чуть позже еще добавлю яйцо. Желательно, чтобы комочков не было. Если, скажем, в семье есть маленький ребенок, как манка, каша манка, тоже с комками получается, и они неохотно едят. И может также получится, что пюре делаешь и с комками. И тоже не очень так приятно. Вот. Без комков, конечно, намного лучше. Попробовал. Соль самое то. Не пересолил. Соль хватает. Слишком соленое тоже не очень стараемся кушать. В принципе, пюре уже почти готово. Сейчас чуток, вот только сейчас начнет остывать. И буду добавлять уже яйцо и муку.
Работу толкушкой закончили. Все, комков там, если осталось чуть-чуть, практически нету там вообще. Все нормально получилось. Дальше уже будем добавлять яйцо. Сейчас еще, как вы заметили, пар идет от картошки. Еще он горячий. Но ничего, будем добавлять яйцо. На эту порцию картошку добавим одно яйцо. Вот тут 1,5 литра картошки, ну чуть меньше, посуда 1,5-литровая. Вот одно яйцо добавляю сюда. Одно яйцо, и уже без толкушки буду ложкой все это дело делать. Вот такая масса получается. Видно, надеюсь, там солнце светит. Вот такая масса. Обычно пюре. Пюре, но без молока. Оно густое. Сейчас пока горячее еще он еще такой, а когда уже станет холодным, вообще загустеет. Загустеет, и еще добавим муку. Вот, все красиво. Такая масса получилась. Так, и в эту массу сейчас будем добавлять муку. Мука пшеничная, высший сорт. Так, добавляем вот 1 ложка большая. 2 ложка, также с горочкой. Вот. В принципе, видите, 2 ложки тут. И еще немножко можно. Вот. 3 ложка. Все, хватит. Видели, как получается? Опять еще мешаем, перемешиваем. Вот такое тесто получается. Очень легко готовить. Это можно... Я люблю вообще с детства. У меня еще бабушка это пекла. Раньше у нас была русская печка большая. Сейчас мы все переделали, на маленькие печки сделали. И как бы с тем расчетом, что купим плитку с духовкой. Но сейчас вот я пеку, и она мне не нравится. Во-первых, мало туда влезает. Один противень ставишь, и все. А в русской печке там 2 больших листа, иногда 3 больших листа туда заталкивали вообще. Вот какая масса получается. О, как. Все четко. Вот. Блин, свет так. Вот такое пюре картофельное. И я вот, когда еще школьником был, у нас много таких лепешек, в общем, из картошки делали. И целый день ели, и на утро еще оставалось. И я скажу, вот сейчас, когда вот показываю, делаю, я мало делаю, а можно больше сделать. И вот на следующее утро, на завтрак остается вот такие сочни, и утром охотно еще вот едят. На утро, на завтрак аппетита, как всегда, нету. А вот с чаем попил, и до обеда у тебя кушать уже не захочется после таких сочней. Все, тесто у меня готово. Вот из этого теста я буду печь сочнее. Так,
готовим противень. Вот такой противень. Здесь сколько? Штук 6, наверное, сочнее влезет. Или я не знаю, по какому размеру буду делать. И заодно уже включу духовку. И пусть греется. Поставил где-то на 150 градусов. Ну, можно даже на 200. 200 градусов поставил, чтобы быстрее нагрелось. И готовим противень. Так, растительное масло. И видели, какая у меня щетка? Это от рябчика крылья. У кого муж охотник, надеюсь, не выкидывайте вот такие крылья. Они пригодятся, когда блины вот печете. О, мазать противни. Я силиконовой щеткой не пользуюсь. Это естественно, много веков уже этим пользуются люди. Я тоже вот придерживаюсь к этой традиции. Все, противень готово. Дальше сюда добавляем муку. Может, у женщин, конечно, быстрее, аккуратнее получится. Но мы, мужики, такие, как умеем, так и делаем. Так. Вот. И, наверное, еще я добавлю сюда, вон, четвертую и пятую. Наверное, чуть-чуть жидковато стало, чтобы было погуще. Еще добавил 1,5 ложки муки сюда. Вот. Ага, самое то будет. А то сколько там? 3 ложки. 3 ложки маловато оказалось. О, видели? Из ложки не выпадает. О, вот такое тесто. Ой. О, из ложки не выпадает. Все нормально. Нормально. Так. Сразу. Главное, чтобы руки всегда были в муке. Чтобы не прилипало к рукам. И вот так делаешь. Рука всегда в муке. Все, одна готова. Выкладываем на противень. Все. Конечно, если русская печка там на железный лист, выкладываешь там сразу все. А в духовке неудобно. Так. Где-то толщина, сколько там, 8 миллиметров. 8 миллиметров, наверное, достаточно. Ну, вроде бабушка делала чуть потолще даже, у нее получалось. Но я люблю, чтобы как бы, когда с обеих сторон она становится румяной, и когда не толстые лепешки, вот эти сочные, они становятся немножко хрустящие. И
Конечно же, чем они румянее, тем вкуснее. Вот и все. Весь процесс занимает минимум времени. Сытная выпечка, полезная. Вот. 2 раза, наверное, придется мне в духовке печь, потому что один противень, и на одном противне вот и еще лепешка такая получается. Да, второй раз еще придется. Одним разом не получилось. Много картошки. В принципе, нормально так. Некоторые так, женщины, конечно, соседи у меня, любители тоже печь. И они вот так вставляют, все аккуратно, аккуратно все делают. Проминаешь, и тоже аккуратно все получается. Все, видели? Вот такая лепешка. Все. Сколько у меня? 5, 6, 7 штук получилось. Красивое число. И еще осталось на второй раз. Сейчас эту партию затолкаю, выпеку, потом уже вторую также. Перед тем, как противень сочнями отправить в духовку, обязательно надо взять вилки и делать вот такие дырочки в лепешках. Вот. Это для того, чтобы они не набухли. Если все это не сделать, лепешки будут набухать. Все. На каждой лепешке так несколько раз. У меня уже духовка нагрелась. Здесь у меня уже в духовке лампочки потухли. Нагрелась духовка. Сейчас буду отправлять противень в духовку. Все, 200 градусов, но можно чуть-чуть меньше сделать. 170 где-то вот. Пускай не сгорит там все, а потихоньку будет румяным, чтоб стало. Так, что мы видим? О, все красиво, четко. Ой, запах, я схожу с ума. Надо вытаскивать. Все красиво. Смотрите, какая красота. О, вот это красота. Так, так. О, и с другой стороны все красиво. Где-то у нас я держал 13 минут, наверное, где-то в духовке держал. Вот смотрите, что с одной, что с другой стороны. Вот как все. Все румяно. Я балдею. Во. Все одинаково. Как же я угадал с температурой в духовке? Где-то 170 градусов, наверное. Нагревал 200 градусов, потом уже чуть-чуть пониже сделал. Я обалдеваю. Любой может это все выпекать. Сейчас еще второй раз, вторую партию туда, там буду печь вообще.
И по второму разу уже показывать не буду. Я все это также второй раз делаю. Ну, там остатки у меня остались. Буду дальше выпекать. Вообще классно получилось. Все супер. Пошла вторая партия. Все. Здесь еще у меня 5 штук получилось. Все так же, все румяно, красиво, золотисто, прямо аж сердце радуется. О, смотрите, все так же, все красиво. Хрустяще получилось. Хрустящие, сочні. Сочен. По-коми сочен. Коми национальная выпечка, можно сказать. Остается еще вот эти сочни смазать. Можно растопить масло сливочное, сливочным маслом. Можно также растительным маслом. Сливочное масло, она после смазывания она пропитывается. А если смазать растительным маслом, она всегда будет как-то блестеть, что ли, сверкать. Ну, она не пропитается так, как сливочное масло. И сегодня, наверное, я также буду смазывать обычным растительным маслом. После всего этого будем пить чай, пробовать, что у нас получилось. Так, продолжаем. Также буду смазывать крылышком у рябчика. Вместо щетки будет. Обычное растительное масло. Как и говорил, можно смазывать этим сливочным маслом. Оно, конечно, намного вкуснее. И сверху вот так смазываем. Можно и не смазывать. Так, горячий еще. Вон, пар идет. Все красиво. У меня было 1,5 литра, наверное, посуда картошки. И вышло вот здесь 3. Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 сочней. 12 штук. Можно сделать 3 литра картошки, вычистить, там уже получится 24-25 лепешек. Ну, по размеру можно тоже разные делать. Можно побольше, можно поменьше, потолще можно. Но у меня толщина где-то, я как говорил, 7-8 миллиметров, наверное. Можно и даже чуть-чуть потолще. Но я люблю, чтобы чуть-чуть хрустело. Хрустело, чтобы вкуснее так. Мне нравится. Да и детям также. Вот всегда я, если увидите видео или смотрели уже, всегда я использую вот такую вместо щетки силиконовой крылышки. Раньше у нас бабушка делала, когда вот у глухарей там, где вот крылья там отсюда они, ну, подлиннее вырывали там, и, ну, вот скажем, одно крыло вот так. И здесь вот до середины от перья очищали, и такая щетка тоже получалась. В принципе, можно тоже когда-то показать, как все это дело делается, если есть желание посмотреть. Рекомендую такие сочни. Можете попробовать. Это буквально там за пару часов все готово. И я думаю, детям понравится.
Все, чай готов. Чай заварили. Пьем, пробуем. Пробуем наши выпечки. Вон какие румяные получились. Можно, конечно, и сметану, смазать сметану, и со сметаной еще вкуснее. Очень вкусно получилось. Все румяное, не пересолил. Угу. Очень вкусно. И как вы видели, рецепт очень простой. Не надо возиться с дрожжами или еще заранее готовить тесто. Делается все очень быстро, за пару часов все готово. Очень питательный. Если приедут к вам гости, на скорую руку можно приготовить из обычной картошки. Такие лепешки получаются. Не разваливаются, вон, крепкие. У нас в основном в деревне, в Коми, в народе, в основном такие выпечки пекут. Лично мне очень нравится коми шаньга. Из ржаной муки делается все это. Сверху картошку тоже пюре намазывают, или же брусничное варенье. Некоторые даже, много видов, очень много. Вкратце, как и обещал, рассказал, показал, как все это можно сделать. Спасибо, кто досмотрел этот фильм. Надеюсь, и дальше будете смотреть. Если понравилось этот рецепт, делайте, делитесь с друзьями, угощайте друзей. Если есть желание, и дальше могу показать, как можно испечь коми шаньгу, например. Мне очень нравится, очень-очень нравится. Прямо тает во рту. Вообще супер. В общем, дальше буду пить чай, а вам до новых встреч. Пока. Одно наслаждение. Не жизнь, а малина.